Акафист преподобному Антонию Печерскому. Избранный угодничий Христов, иноков русских, первоначальниче и великий чудотворче, преподобный отче наш Антония, с любовью приносим ти сия хвалебные песни, яко небесному предстателю нашему, ты же имей дерзновение ко Господу, молися о спасении нас грешных, да зовем ти благодарно. Радуйся, Антоние, монашеского на Руси жития первоначальниче. Ангел во плоти был еси, преподобнее отче Антоние, аще и на земли родился еси во граде любячи, но вышний град, Иерусалим прекрасный, гражданина тя стяжа, обитаешь во внем со ангелы и святыми, и чудес лучами озаряешь вину, отечестве твое земное, от нас же чтущих тя, услыши похвальное пение сицевое. Радуйся, родители благочестивых, сыне, радуйся, града любяща, святое прозябение, радуйся, рая Иисуса, ветви многоплодная, радуйся, делы благими, Христу благоугодивый, радуйся от младенчества, Богом избранный, радуйся от юности, Бога всею душею возлюбивый, радуйся, вся заповеди Господней верно сохранивый, радуйся в оправданиях владычних непорочно ходивый, радуйся чистое вместилище добродетелей, радуйся красное селение Духа Святаго, радуйся целомудрие рачителю, радуйся смирение любителю, радуйся Антоние, монашеского на Руси жития первоначальниче. Видев Господь душу твою, отче Антоние, пламенем божественной любви объятую, в юношеском возрасте научитя богуждению истинному, его же промыслом наставляем, пещеру в любячи ископал еси, и в ней в молитвах усердных пребывал еси, подвязался сокрушить и главу адского змия, и победите вся его искушения, да возможешь и достойно, и праведно воспевать и триединому Богу ангельскую песнь «Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя». Разум небесный свыше тебе даровася, преподобнее отче Антоние, и в юных летях мудростью старческую просвел еси, вся тленная в уме ты вменив, единому же Богу благо угождать и вожделев, часому свидетель не ложен пещера, в юности тобою ископанная в любящей для подвигов духовных, я же, яко труба, всем возвещает, каков подвижник был еси в юности твоей, о сем дивящийся вопием ти. Радуйся, юноша, Богом возлюбленный, радуйся, отроче, десницею Всевышнего священный, радуйся, пророка Божия Илии, в пещере жившего, благи подражателю, радуйся, крестителя Христова Иоанна, в пустыне обитавшего, ревностный последователю, радуйся, пещерное подвижническое житие, усердно возлюбивый, радуйся, многое благодатное дарование, стяжавый, радуйся, закон Бога твоего, на скрижалях сердца твоего написавый, радуйся, заповеди Евангелия Христова, свет стезям твоим имевый, радуйся, Христа премного возлюбивый, радуйся, непорочно и свято на земли поживый, радуйся, мир и вся красная его презревый, радуйся в горних благах выну помышлявый, радуйся, Антоние, монашеского на Руси жития первоначальниче. Силою Божией укрепляемый,
Отечестве Твое земное оставил еси Антоние Богомудре, и в жребии Богоматери святую Афонскую гору удалился еси, да там обрящеши пристанище тихое ко спасению и навыкнеши иноческому равноангельному житию, его же возжалел еси, да сподобишися благоприятно славословите Творца всяческих Бога и пейте Ему «Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя». «Имея помысл чист и душу непорочну, отче Антоние, яко овча кроткое напажить Богоматернею, святую Афонскую гору притек еси, и к доброму пастырю иноческие обители обратился еси, прося его, да причтет я к стаду словесных своих овец». Тот же, провидев тебе сосуд избран, Духу Святому, с любовью тебя прия, Его иноческий чин обличе, мы же ублажаем тебя звание сими. Радуйся, иноче боголюбезный, радуйся, постниче нелицемерный, радуйся, воине духовный, не обязавайся куплями житейскими, радуйся, куплю небесную совершивый, радуйся, Христа, бисера дорогого обрети, радуйся, того ради, отечестве земное оставивый, радуйся, того ради, странник и пришлец, на земли чуждей бывый, радуйся, любовью крепкую, с ним навеки соединивайся, радуйся, Афонские горы, жители добрый, радуйся, жребия Богоматернего, прозябение благодатное, радуйся, преподобных отец Афонских, духовный учениче, радуйся, богоносных пустынножителей, святые горы, неленостные сподвижниче, радуйся, Антоние, монашеского на Руси жития первоначальниче. Буря страстей избежав, в пустыне Афонсе бесстрастия благодатного достиг еси преподобнее отче Антоние, и духовнее возрас еси в мужа совершенного Христе, тем же безмолвия крайнего возжалев, с благословения игумена Твоего в горе в пещере вселился еси, и там в молитве и посте безмолвно подвязался еси, вопия немолчно Богу, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слышав игумен Твой глас небесный, повелевающий ему, да после тебя, отче Антоние, в страну русскую, на подвиги духовные, призвать тебя и благослови, да идешь и туде, иде же рожден был еси, и устроишь обитель иноческую на месте с высшим Богом, на то пред избранием, всего ради тебе зовем». Радуйся, светильниче Божия благодати, на Афоне воженный и России духовно просветивый. Радуйся, яко свет добрых дел Твоих, немерцаемо светится присно. Радуйся, зарение вечернее солнца правды Христа. Радуйся, послушание Рачителю, беспрекословно волю игумена Твоего исполнивый. Радуйся, святое благословение горы Афонские, в наследие стране русской принеси. Радуйся, волю Божию, всего себе предавы. Радуйся, мудрый странниче, иски отечествия горнего. Радуйся, красние нози твои, в путь спасительный до многих направивы. Радуйся, вся дольняя презревый, о горних же выну воздыхавый. Радуйся, нищету духовную, себе совершенно усвоивый. Радуйся, смирение святого преисполненный. Радуйся, слезами молитвенными, себе орошавый. Радуйся, Антония, монашеского на Руси жития первоначальниче.
Богатечний звезде подобен быв, отче Антоние, от Афона на Русь плетех еси, и во граде Киеве, в пещере варяжце вселился еси, обиталище разбойников в храм молитвы претворив, и деже день и ночь в молитве неусыпно подвязался еси, и благоумиленно воспевал еси Господу «Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя». Видевши тя люди киевстии, Антоний Богоносный, яко ангела Божия, всеми добродетельми украшена, и равноангельное житие в пещере провождавша, прихождаху к тебе усердно, ови благословение и молитв о тебе ищуще, ови же подвязатися с тобою хотяще». Ты же по глаголу Христову, приходивших к тебе, не отгонял еси, но спасению человеков радостно служил еси, и основание славней лавре печерсти положил еси. Я же красуется тобою, яко краеугольным камнем своим, и воспевает те песни таковые». Радуйся, подвижничество духовное в русской стране насадивый, радуйся, следство их теченьми, он его стократ уплодоносивый. Радуйся, делателю доброй винограда небесного. Радуйся, водительству твоему, себе вдавших управителю. Радуйся, в подземлих кровях пространство царствия небесного получивый. Радуйся к нему, бодренно, неуклонно, ученики твоя путеводивый. Радуйся, правила веры истинные, радуйся, образе кротости духовные, радуйся, верховный отче инуков русских, радуйся, зерцало светлое всех добродетелей иноческих, радуйся, о нем же радуются ангелы на небеси, радуйся, о нем же Бога славят человецы на земли». Радуйся, Антоние, монашеского на Руси жития первоначальниче. Проповедник смирения святого был еси братья твоей пещерней, преподобнее отче Антоние. Смирение боради игуменства и священства уклонился еси, любя паче поучать и братью не толико властью и словом, колико примером свято-подвижного жития твоего, по глаголу Господню, всем быв слугою, тем же ныне прославляешься со ангелы, и сладце поеши Пресвятей Троице. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! Воссиял еси на горах киевских, яко столб утверждения верных Антоние Богомудре, и яко деница светлая от мрака пещерного востел еси на гору небесную, от онуда же узаряешь и церковь православно-русскую, в ней же почитаешься по достоянию первоначальником иноческого жития, и слышишь от верных чадия пение сицевое. Радуйся, прославший горы печерские, добродетельми твоими духовными, радуйся, претворивый пещерное жилище разбойников в храмы Господа славы, радуйся в подземных кровях главу глубинного змия, крепко сокрушивый. Радуйся, богомыслием непрестанным, еще во плоти небесное благо созерцавый, радуйся, утешение божественного сподобивайся, радуйся, умиление молитвенного преисполненный, радуйся, многих чад о Христе стяжавый, радуйся, подражателей жития твоего святаго, отечески возлюбивый, радуйся, яко семя твое духовное, не оскуде в земли русской, радуйся, яко веселишися со чады твоими в обителях райских. Радуйся, яко плод благокрасный, предъиного Феодосия духовно возрастил еси. Радуйся, яко с ним вкупе, во славе небесне пребывая, Бога вино нас грешных умоляеши. Радуйся, Антоние,
монашеского на Руси жития первоначальниче. Враг спасения человеческого, хотя скорбь тебе сотворите, преподобнее отче наш Антоний, вооружи гневом на тя великого князя Киевского Изяслава, ты же гневу его месту уступая, в область Черниговской удалился иси, и в горе Болдине пещеру себе ископав, тамо люботрудно подвязался иси, и тем начало обители свято-ильинские положил иси, я же благовейно чествую отныне твою пещеру, чудесы многими прославленную, о них же верни прославляю дивного во святых своих Бога, зовуще Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Нового тя Антония Великого, дарова Господь стране русской, преподобне отче, яко же бо той древле всю церковь вселенскую светом добродетелей и чудес своих просвети, и первоначальник всех иноков явися, так и ты ныне всю церковь русскую подвиги твоими и чудесы духовно блистал еси, и по достоянию первоначальник иноков русских именуешися, тем же зовем ти. Радуйся во смирении твоем, великих дарований Божиих удостоенный, радуйся нищетою духовною, богатство небесное стяжавый. Радуйся древним пророком Божиим равночестный, радуйся прозорливости благодатные преисполненный, радуйся будущее, яко настоящее созерцавый, радуйся тайные помышления человеческие прозревавый, радуйся вся искушения духов тьмы победоносно отражавый, радуйся велию власть на дьявола от Господа получивый, радуйся от мучительства демонского многое человеки молитвы твоею свободивый, радуйся яко исцеление благодатное от гроба твоего верным подаеши, радуйся победивый враги невидимые глубоким твоим смирением, радуйся, незложивый и посрамивый гордыню злобного велиара, радуйся, Антоние, монашеского на Руси жития первоначальниче. Странное и безмолвное житие провождал еси боносне отче, егда от Чернигова паки в Киев возвратился еси, и от дальней пещеры твоя в ближнюю преселился еси, юже соученики твоими ископав, яко рай красный удобрил еси подвиги твоими и чудесы, и в ней безмолвно пребывая, умиленно воспевал еси царю славы Христу, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Весь в Бозе быв богомыслием непрестанным, преподобне отче Антоний, в светлом видении в Царьграде во Влахернской церкви, вкупе с преподобным Феодосием, таинственно виден был еси каменноздательми великие печерские церкви, егда Пресвятая Владычица Богородица посылаше их в Киев сооружать и церковь ту, и вручаше им божественную икону успения своего, слышавше таковая привелия чудеса Божия, тебе, чудотворцу преславному вопием. Радуйся, изрядный слуго Пресвятые Богородицы, радуйся, пресный прославителю ея милости и чудес, радуйся, обитель славную, во имя ея святое, на Руси основавый, радуйся, икону ея чудотворную, от руки ея дарованную, радостно приявый, радуйся, сим образом ея божественным, обитель твою духовну обогативый, радуйся с нею вкупе, молитеся за ныку Господу дерзновение получивый, радуйся верный исполнителю заповедей Сына Ия и Бога,
Радуйся, преславный совершителю многих великих чудес, радуйся, пещерный жителю, всю Русь исполнивай славою подвигов твоих. Радуйся от темных мест подземных, святивый миру равноангельным житием. Радуйся, безмолвниче дивный, вне житейских сует поживый. Радуйся, затворниче благоумиленный, молчаливая уста имевый. Радуйся, Антоние, монашеского на Руси жития первоначальниче. Всем сердцем Бога возлюбив, отче Антоние, Богом возлюблен был еси, иже послушаше благоутробно молитвы твоя, и исполняше милостиво вся прошение твоя, в указании тебе место и где же имя создатися великая Печерская церковь, просил еси преподобнее у Господа, да будет по всей земли роса, а на месте же том суша, и паки да будет по всей земли суша, на месте же том роса, и бысь тако по прошению твоему, тем же радостно воспел еси чудес Богу, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя». Вети человеческих похвалы превосходит святоподвижническое житие Твое, преподобнее отче Антоние, кто бо достойно может восхвалить и Тя, чудотворца преславного, огнь с небес светшего молитвою Твоею, як уже пророк Илья древле, и огнем тем все, в храстие попалившего на месте, и где же ими создатися великая церковь Печерская, в знамение велия благодати Божией, я же там обитати будет, о сем дивящийся смиренно глаголем. Радуйся, одушевленной церковью Бога жива обывый, радуйся в храме трипостасного Господа, душу твою освятивый. Радуйся, огнедохновенные дары Духа Святаго, в сердце твое приемый. Радуйся, духоносцем апостолом Христовым, единонравный. Радуйся, низводителю предивный огня с небесе. Радуйся, удостоверителю, чудотворный Божие благоволение к месту, великие Печерские церкви. Радуйся, Даманте, блистая дарами Божия благодати и несокрушимой прилоги вражьими. Радуйся, стопе непоколебимой, святые православные веры. Радуйся, чудотворче преславный и богоприятный. Радуйся, молитвенниче крепкий и скоро услышанный. Радуйся, руцы твои, преподобнее содерзновение многим горе воздевавый. Радуйся, прошение твоя, со слезами теплыми Господеви приносивый. Радуйся, Антоние, монашеского на Руси жития первоначальниче. Спасителя душ наших Господа Иисуса Христа, видеть исподобился еси в видении дивнем преподобнее отче Антоние, и обетование благая от уст Его божественных услышал еси, яко верный Его раб и угодник, молися убо Ему преподобне, да и нас убогих не отринет от сладкого лицезрения Своего, но сподобит со святыми вином видите лице Его пресветлое и пейте Ему «Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя». Царя Небесного Христа, верный раб и последователь был еси, отче преподобне, сего ради чудотворения даром от него обогатился еси, мы же, тя целебника благодатного ведуще, усердно ныне к святому гробу твоему приходим, и цельбы безмездные душам и телесем нашим от него приемлюще, благодарственно глаголем ти. Радуйся величием подвигов твоих, древним боносным отцем уподобивайся.
Радуйся глубиною смирения Твоего, превосшеды и сподвижники Твоя. Радуйся сети вражие, яко паучину сокрушивый. Радуйся в царстве горние, яко орел воспаривый. Радуйся во след себе, многие ученики ко Христу приведай. Радуйся, чада Твоя духовная, от искушений дьявольских бодрено хранивый. Радуйся, ленивая, подвигнувый ко исправлению христоподражательным Твоим житием. Радуйся, грешные к покаянию приведи, богомудрыми Твоими словесы. Радуйся, наказателю любви обильной, радуйся, увещателю пресладкий. Радуйся, Отче, Отце в красоту, радуйся, пастырю добрый, тобою собранного словесного стада, радуйся, Антоние, монашеского на Руси жития первоначальниче. Пение всеумиленное Господи приносил еси, преподобне очи Антоние, и, возлежа на одре смертнем, молился еси усердно об обители Твоей и ученицах, та же прощение и благословение Твое братьи преподав, с миром почил еси, к лику святых и преподобных отец приложився, с ними же ныне сладце поешь и Христу Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Светоподательный светильник, являешься по смерти преподобне отче Антония, из-под спуда пещерного, поставленный на версиях небесных, от онуды же светлостью чудес просвещаешь и Церковь Христову, просвети, угодниче Божие, наши мрачные души светом Христовым и молитвами Твоими помози нам, тьмы греховной избавиться, лучи благодати Божия в сердца наши восприяти и неосужденно пети Тебе. Радуйся, светильниче, благодатью сияй, радуйся, зерцало пресветлое иноческого жития, радуйся, вторым Моисея, мысленные скрижали добродетели Твоя, нам от горы святые принеси, радуйся, вертоград духовный, на горах печерских насадивый. Радуйся, яко розги Его, от юга и до севера прострошася, радуйся, яко листья Его присно зеленеют, радуйся, оледеневшую в язычестве землю русскую духовно оплодотворивый, радуйся, садоделатель добрый в ней бывый, радуйся, новосаждение богоугодное в ней возрастивый, радуйся от пещерных затворов, в рай Иисусов цветы многое пресадивый. Радуйся, ангели земные, радуйся, человече небесный, радуйся, Антоние, монашеского на Руси жития первоначальниче. Благодать Божия хранит священный гроб Твой, Антоние, Отче наш, огня исхождением и воды излиянием от Него возбранивши, хотевшим обрести мощи Твоя, Ты, бо смиренцы, и по смерти не восхотел еси, явите мощей Твоих миру, сим поучая нас благодатному смирению, да во умилении смиренно мудрено поем Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Поющее, святоподвижное и равноангельное житие Твое, преподобне Отче, хвалим, славим и величаем, укрепившего Тя Господа, даровавшего нам в Тебе образ святый и достоподражательный, прими убо угодниче Христов от нас, смиренных, с любовью всем сердцем Тя почитающих, сия нелестные похвалы. Радуйся, Пресвятые Живоначальные Троицы, благоволением увенчанный. Радуйся, Пресвятые Владычицы Богородицы, милостями ущедренный.
Радуйся, ангельских воинств, дружества сподобивайся. Радуйся, блаженство святых удостоенный. Радуйся, сонаследниче преподобных. Радуйся, постников благодатное удобрение. Радуйся, пещерно жителей славой похвало. Радуйся, всея православные русские страны, крепкое ограждение. Радуйся, святые лавры твои я, непостыдное упование. Радуйся, подвязающимся тамо, спасение вечного ходатаю. Радуйся, телеса наша безмездно врачуяй, через прикосновение к честному Твоему гробу. Радуйся, души наша возводяй к наследию блаженства райского святыми Твоими молитвами. Радуйся, Антония, монашеского на Руси жития первоначальниче. О, великий первоначальниче иноков русских и преславный чудотворче, преподобный отче наш Антоний, мы, чадо Твое духовное и овцы пажити Твоя, сия малые песни хвалебные усердно Тебе приносящие, молим Тя, яви нам любовь Твою отеческую и умоли Господа Бога, избавите нас, гиены, и удостоите Царствия Небесного, да поем Ему со святыми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О, великий первоначальниче иноков русских и преславный чудотворче, преподобный отче наш Антоний, мы, чадо Твое духовное, и овцы пажити Твоя, сия малые песни хвалебные, усердно Тебе приносящие, молим Тя, яви нам любовь Твою отеческую, и умоли Господа Бога, избавите нас, гиены, и удостоите Царствия Небесного, да поем Ему со святыми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О, великий первоначальниче иноков русских и преславный чудотворче, преподобный отче наш Антоний, мы, чадо Твое духовное, и овцы пажити Твоя, сия малые песни хвалебные, усердно Тебе приносящие, молим Тя, яви нам любовь Твою отеческую, и умоли Господа Бога, избавите нас, гиены, и удостоите Царствия Небесного, да поем Ему со святыми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангел во плоти был еси, преподобный отче Антоний, аще и на земли родился еси во граде любячи, но вышний град Иерусалим прекрасный, гражданина тя стяжа, обитаешь ибо в нем со ангелы и святыми, и чудес лучами озаряешь и выну отечестве Твое земное, от нас же чтущих тя, услыши похвальное пение сицевое». Радуйся, родители благочестивых, сыне, радуйся, града любяча, святое прозябение, радуйся, рая Иисусова, ветви многоплодная, радуйся, делы благими, Христу благоугодивый, радуйся от младенчества, Богом избранный, радуйся от юности Бога, всею душею возлюбивый. Радуйся, вся заповеди Господней верно сохранивый, радуйся в оправданиях владычних непорочно ходивый, радуйся чистое вместилище добродетелей, радуйся красное селение Духа Святаго, радуйся целомудрие рачителю, радуйся смирение любителю, радуйся Антоний, монашеского на Руси жития первоначальниче, избранный угодниче Христов, иноков русских первоначальниче и великий чудотворче, преподобный отче наш Антоний, с любовью приносим ти сия хвалебные песни, яко небесному предстателю нашему, ты же имей дерзновение ко Господу, молися о спасении нас грешных, да зовем ти благодарно,
Радуйся, Антоние, монашеского на Руси жития первоначальниче. О, пастырю наш добрый и наставниче, преснопоминаемый иноков русских первоначальниче, преподобный богоносный отче наш Антоние, Ты горе на небеси, мы низу на земли, отдаление от Тебе, не толико местом, колико греховную нечистотою нашею, обаче, памятующую отеческую любовь Твою к людям, Ти с родным припадаем и молим Тися с умилением и верою, помози нам грешным покаянием очиститеся и достойными бытия, помилования и прощения от Господа и Создателя нашего. Умоли благость Его даровать нам великие и богатые милости, земли плодоносие, воздуха, благорастворение, мир глубок, братолюбие искреннее, благочестие нелицемерное, житейских потреб довольство, и да не во зло обратим, благая, даруемая нам от щедродательной Его десницы, но во славу имени Его святаго и во спасение наше, сохрани, угодниче Божий, предстательством Твоим святым всех нас, соблюди, чудотворче святый, благомощными Твоими молитвами обитель Твою и всю страну нашу невредимыми от всякого зла и вся люди, жительствующие в обители Твоей и на поклонение сема приходящие, осени небесным Твоим благословением и в скорбях, бедах и болезнях утешение, избавление, исцеление им подашь, да благодарно славим, хвалим и величаем прославшего Тебя Господа, через Тебе дивно благодетельствующего нам, безначального Отца, единородного Его Сына, единосущного Его Духа, Троицу живоначальную и нераздельную, и Твое святое заступление во веки веков. Аминь.